Всем привет, привет. Реакция должна была выйти позавчера, но по объективным причинам она записывается только сегодня. Скриптонит, трек «Это любовь». Не слушал. Сейчас, наверное, все поклонники скрипа мне завидуют. Я только начинаю познавать скриптонит. Я его только на фитах с Хаджиме слышал. Но год назад у меня также состоялось знакомство с ребятами из Хаджиме. А скриптонит, почему Газгольдер? Он в Газгольдере, он под этим лейблом. Ладно, погнали. Тут мрачное какое-то вступление. Бля, у меня аж мурашки пошли, блин, по затылку. Среди тех пацанов барыг и выкуп машин мусоров. Я пообещал бросить дуть и пить, ведь это... Охренеть, какой не жал. А, бля, да по-братски. Руки на замок. Руки в пепле, губы об твои губы, глаза в потолок. Я снова в дверях, руки врозь, прости, что валюсь снова. Я снова пообещал все, что смог, ведь это любовь. Еще одной темной ночью каждый твой вдох. Класс, бля! Кричит об одном. Еще одним холодным утром. Руки без слов кричат об одном. Все это в моем плейлисте. Ай, бля! Ты опять в телефоне ищешь сообщения, шлю, пока сплю. Ты опять их находишь, будешь, орешься, нервы к нулю. Среди кресел, столов и полок, посуды в пол, я тебя ловлю. Ты снова прощаешься, руки говорят, я люблю. Я опять с самолетов в поезда. Ты опять в переезде, 5 часов не устал. Я с дороги в дом, ты туда же, все в привычных цветах. Ты опять оторвешь, не удержав, я люблю. Еще одной темной ночью каждый твой вдох и каждый твой выдох кричит об одном. Еще одним холодным утром руки без слов кричат об одном. Это любовь. Еще одной темной ночью. Сука. Каждый твой выдох кричит об одном. Еще одним холодным утром. Это правда любовь. С первого взгляда, блин, с первого этого прослушивали. Потерял себя в одном из дворов. Ты опять не трезвонишь, чтобы знать, что я жив и здоров. Среди тех пацанов барыг и выкуп машин мусоров. Я
пообещал бросить дуть и пить везде ты люб. Короче, все, что я негативного до этого говорил про скриптонита, я извиняюсь перед всеми абсолютно. Ребята, простите, простите душевно, я был неправ. У нас началось знакомство не с того. Не с того, где я его первый раз услышал, в билборде. Я не понял тогда, Энди всех переплюнул, конечно же. Энди, Азамат, извиняюсь, да, Азамат. Ах. Потом мне жаль, да, тоже мне там не понравился, нет. Вот тогда. Это любовь. Ой, блин. Пушка, это реальная пушка, это все, это в моей машине будет, блин, однозначно, однозначно, это любовь. Все, я пошел еще слушать. По лайкосу, пожалуйста.